чем нет вообще смысла сейчас говорить, потому что это надо просмотреть еще раз. Э, чем и тяжела а тренерская работа, она, потому что пропускать это все через себя очень тяжело, особенно такие тяжелые игры. Самое главное это результат сегодня, значит э, огромный, значит, э, во-первых э, огромное спасибо болельщикам, которые пришли и поддержали команду. Значит, я думаю, вот, этот, вот эта поддержка она помогла где-то до конца бороться, бежать. И, и, этот штрафной, который заработал цыганков удар, хоть и это был автохол, значит, везение надо заслужить. Я хочу сделать большой комплимент Люксембургу, потому что, как и на предыгровой пресс-конференции, я сказал, что эта команда умеет играть в футбол, тем более она сегодня показала великолепные физические данные. Значит, команда была готова, бежала до конца. Значит, есть неплохие быстрые игроки, значит, которые действительно создали большие проблемы нам. Скажите, пожалуйста, насколько серьезная травма у Саши Караваева? У него два рассечения, значит, в одном месте. Ему уже одно зашили буквально, вот я сейчас был с ним, смотрели мы. И второе, значит, оставлено ну, не такое большое. Ну. Опять врачи все сделали, все, что могли. Посмотрим, как он там уже вернется в клуб и сколько она будет времени на восстановление. То есть, слава богу, там обошлось только этим. Значит, ну, рассечение, в принципе, одно очень большое. Два опасных штрафных бил не Малиновский, а Коноплянка. Была ли перед матчем установка, кто должен исполнять такие удары или нет? Э -э, установка была, значит, у нас есть 3-4 игрока. Туда входил и Цыганков, Значит, и Безус, Малиновский и Каноплянка. они между собой решали уже, кто будет исполнять. Значит, кто взял на себя э, именно в тот момент, значит, э, для пробития пенанти, э, для пробития штрафного, взял ответственность на себя, тот и бил. Просто казалось, что Малиновский был недоволен после того, как Коноплянко пробивал второй удар. Я не, не смотрю за реакцию, значит, э, еще раз. Четыре игрока, которые могут это делать, они между собой уже решали.